пусти. Сюда. Пусти. Иди. Иди. Не хочешь? Ну, как хочешь. Привет. Ко мне пришли мужики. Делаю стиралку. Не прошло и года. Да, Бусь, как ты блестишь. Красота. Буйчик. Буйчик. Чудо. Сидит на окне целый день и терпит. Не знаю, что стучали, что-то хотели в этом, в кладовке. Не знаю, по-моему, они привезли машинку. Сейчас покажу. Там. Вон она там. А эту старую оставят мне в коридоре или себе заберут. Короче, ничего не знаю. Жду. Жду, когда они сделают. Все? С облегчением. Цветик. Семицветик. Красиво. Все. Выносит. Выносит машинку мою. А я слежу. Контролирую. Все понесли. Пол скрипит. Унесли. Вытащили его сюда. А, они это все отодвинули, потому что там нужно было им что-то воду перекрыть, что ли. Забрали машинку. Все. Утащили. Ага. Так что можете меня поздравить, мои любимые. Через полгода
через какие полгода я их в Пятигорке стирала руками долго. И в этом самом, когда мы жили в гараже в Дивноморском, я тоже стирала руками. Вот, только в Дивноморском в отеле, когда мы там работали, естественно, там все полотенца, постели для гостей. Мы все стирали в машинке. Хорита там гавкает, она слышит чужих людей дома. Вон новая машинка. Эту забрали. Ну и слава богу. Неужели я буду стирать, когда я не буду такая накачанная? Хорита там гавкает. Хорита, нельзя! Нельзя ждать! Сейчас сделают машинку и выйдешь. Знакомиться с новой машинкой. В общем, что? Какая водичка. Красота. Красота. Видите, какие мазки, как перышки. Это, кстати, на холсте. Я вам говорила. Картонохолст или как называется, не знаю. У них там, походу, перекур. Ну все, тоже надо. Птички поют, красота. Все, несут. Несут. Я решила тут немножко промыть. Там так все грязно. И не успела, можно сказать. Хоть чуть-чуть. Тут вообще все было страшно за это. Под этой машинкой под нее не подлезть. Ну получше было вообще. Классно. Ниночка гуляет. Ниночка. Привет. Ниночка. Жизнь происходит. Ниночка каждый день гуляет. Такая умница. Сколько есть молодых девушек, которые вообще не ходят. А ей вот 93, и она ходит. Ой, или 83. 83. Что я ей прибавила 10 лет. Что это она там взяла? Птицу. Птицу. Жесть. Машина убила чайку, она ее понесла. Прикол. Проверяют. Все подключили. Все? Да. Сливает нормально? Да. Спасибо. Хорошего дня. Юля, привет. Сама поставила. Сейчас надо это все помыть. Новая машинка, мои любимые. Vestel. Ну, проверили, вроде сливает. Все нормально. Фу. Ну что? Кто молодец? Я молодец. Можете меня поздравить. Наконец-то мои ручки будут отдыхать. Как и душа.